take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Consequence of being incompetent. Mental health is confidence. Dreams into modestness. I'm not here to save the day. That's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is typical. Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Ну ты же взрослый человек, ты же понимаешь, что пластилин не едят? И зачем вы Машу заперли в шкаф? Понимаешь, я заперт, а ключ потерялся. Шагай! И не смей мазать стул воспитательницы клеем, слышишь? Ладно, ладно. Thank you.
В нашем городе чересчур много жителей, чересчур много приезжих, чересчур много машин. Все куда-то спешат, все куда-то опаздывают. Всюду толкотня, давка, очереди. Но все равно я люблю этот город. Это мой город. Это очень хороший город. Анатолием Ефремовичем. Фамилия моя Новосельцев. Я живу только на зарплату, то есть от получки до получки. Одним словом, выкручиваюсь. Одним словом, верчу. Самый верный друг. Мы подружились давно еще в институте. Больше всего я люблю в ней то, что она оптимистка. Что бы ни стряслось. А земной шар, как известно, вертит именно оптимисты. Thank you.
Освеженные обязательной утренней зарядкой в общественном транспорте, мы наконец-то прибываем на службу. Любопытно, как все женщины, и женственно, как все секретарши. Оклад у нее секретарский, а туалеты сплошь заграничные. Как ей это удается, загадка. И с тех пор никак не могут задвинуть обратно. На что? У Маши Селезневой прибавление семейства. А? У тебя распишись, пожалуйста, не при чем. А кто не родился? Не знаю, не выяснял еще, мальчик или девочка. Спасибо большое. Спасибо, расписывайтесь. Люди, не уезжайте, кто не сдавал? Давайте. Вот здесь распишись, пожалуйста. И за меня там тоже. Черкни. На Селезневу, на Машу, кто не сдавал, не уезжайте. Ой, господи, какой отвратительный голос. Слушай, ну где же все-таки добыть 20 рублей? А вот если бы меня назначили начальником отдела. Я бы тебя назначила. А что? Ты прекрасный работник, у тебя большой опыт. Пойди к нашей мэмри, поговори с ней, скажи ей. Господи, кого же назначать, как не тебя? Это не мыслимо. Идем? Пойдем.
Шура, все расписались. А ты не знаешь, а? Не знаю, я выясняла. Ну, мальчик, что? Наверное. Нашей мэмри и поговори с ней. Скажи ей, что у тебя двое детей. Да что ты, дети. Она в принципе не знает, что на свете бывают дети. Здрасте. Она уверена, что они появляются на свет взрослыми, согласно штатному расписанию, с должностью окладом. Здрасте. Здравствуйте. Да, но лишние 50 рублей ведь на улице не валяются. Еще как не валяются. Ну, здрасте. Да дело даже не в деньгах. Здравствуйте. Мне вообще надоело сидеть за этим столом. Я чувствую себя переростком. Здравствуйте. Способен на больше. А что ты мне об этом говоришь? Ты поди ей это и скажи. Нет, я об этом говорить не буду. Не хочу унижаться, я гордый. Thank you.
Каждое утро в нашем заведении начинается одинаково. Это уже обычай, традиция. Я бы сказал, ритуал. Бубликов, начальник отдела общественного питания. Может быть, поэтому он такой упитанный. Очень хороший человек. Я его давно знаю, еще с института. Именно с его появления в нашем учреждении и началась вся эта заваруха. Она началась в обычное, ничем не примечательное утро, когда наши статистические красавицы закончили наводить марафет и погрузились в сладостный, волшебный, поэтический мир сводок, цифр, отчетов. Я забыл, как ключ потерял.
последним. Ты не забыл закрыть дверь на нижний замок? Я не должен больше давать тебе отчет. Если ты помнишь, мы вчера разошлись. Да, я помню. Ты держался очень грубо. Простите, пожалуйста, Людмила Прокофьевна у себя? Да, обождите. Между прочим, ты сегодня жарил яичницу на моей сковородке. И забыл ее помыть после себя. Посетитель. Так у себя? Да, пожалуйста, Юрий Сейчас он у старухи сидит. А мне теперь безразлично, кто заводит с тобой дружбу. Извини, я позвонила чисто автоматически. Больше этого не повторится. Сувенир из Швейцарии.
Вот в этой ручке 8 цветов. Она весьма удобна для резолюций. Черный цвет отказать. Красный в бухгалтерию оплатить. Зеленый цвет надежды. Синий товарищ такому-то рассмотреть. Пожалуйста. Спасибо. Очень остроумно. Присаживайтесь. Вера, вызовите Новосельцева ко мне. Я и прибыл. Инициативный работник. К сожалению, таких у нас много. Значит, Юрий Григорьевич. Да. Анатолий Ефремович, зайдите, пожалуйста, к Калугиной. Угу, бегу. Сама меня вызывает. Ну? Угу. Слушай, не упускай момента, бери быка за рога. Ты должен выйти от нее начальником отдела. О чем ты говоришь? Я для нее ноль, пустое место. Впрочем, как и все остальные. Отделом химической, да, промышленности. Швейцария как раз занимался статистикой по химической промышленности. Затем проследите за установкой компьютеров в строительном отделе. Да, так вот, в Швейцарии компьютеры. Очень хорошо, что в Швейцарии компьютеры. Но с чем у нас скверно, так это с отделом легкой промышленности. Так.
к сожалению. Начальника у нас там пока нет. Петрунин ушел в министерство. Новосельцев ждет. Подходящие кандидатуры подобрать пока не могу. Пусть войдет. There's a place in this world for you and me. We will love each other in good and bad times. We'll be together forever, you and me. Прошу вас обратить особое внимание. Вы меня вызывали? Садитесь, товарищ Новосельцев.
еще? Какими судьбами? Откуда ты? Как я здесь? В чем дело, товарищ? Вот это вот после института. А ты-то как туда? Ой, очки, усы, лысый. Ну не совсем еще лысый. Товарищ Новосельцев. Это мой старый приятель, да. Подожди, одну секунду. Товарищ Новосельцев. Нет. Товарищ Новосельцев, это ваш отчет? Да. Делом надо заниматься серьезно или не заниматься им вообще. Статистика – это наука, она не терпит приблизительности. Понимаю. Как вы можете пользоваться непроверенными данными? В чем дело? Почему я проверял? А вы обратили внимание, что у нас регулярно возникают перебои с теми или иными товарами? Конечно, я же хожу по магазинам. Да, товарищи, в Швейцарии магазины... Это происходит от того, что те или иные товары не запланированы такими ротозеями, как вы. Извольте своего заместителя, прошу обратить особое внимание на дисциплину. Дисциплина, к сожалению, у нас хромает. Вам что-нибудь еще? Да. Что? Вопрос. Какой? Нет вопросов. Нет, да? Вы свободны. Опаздывает на работу. Простите, только, служебное... пожалуйста, подожди меня в предбаннике. Я скоро. В служебное время бегает по магазину. Недавно был совсем вопиющий случай. Возмутительный, с моей точки зрения. В дамском, простите меня, туалете. Что? Вывесили объявление. Продаю колготки. Звоните по такому-то телефону. Безобразие просто. Фоне. Оля, ты ничуть не изменилась? Ну да. Как я рад тебя видеть. И я тоже. Ребят, я бы нам поговорить. Я не могу в свой кабинет вас пригласить. Калугина приказала его отремонтировать к приходу своего нового заместителя. Как всегда, знаете, новый начальник начинается с ремонта своего собственного кабинета. Yeah.
никакой жены. Это особо его бросил и оставил ему двоих детей. Нет, детей я сам у нее отобрал, не дал. Дело не в этом. Алло, здравствуйте, это Новосельцев. Плюется? Ну, всыпьте там ему как следует. Я задержусь, да, ботинки там пойду покупать и сразу, да, заберу. Спасибо большое. Плюется, Бармут. Я рассчитывал на тебя. Саша. Я рассчитывал на тебя, Саид. Подъем! Направо! За мной, барышни. Восток. Восток. Махмуд! Восток. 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 Дело тонкое. Петруха, я остаюсь. Зажигай! А что? Мне эта идея с назначением Толи определенно нравится. Юра, ну, перестань, видишь? Юра. Возьми назначить. Правда, что? Ты такой большой начальник. А сейчас пойду и назначу. Ребят, ну что? Ну, перестань. Да и вообще я с отчетом что-то напортачил. Уверяю вас, это нужно. Ну, Толя. Да что ты, я за столько... сразу не делается. Ребята, немножко терпения, и все будет в ажуре. Я всегда в тебя верила, Юра. Безнадега все это.
Ну, не бойтесь, товарищ заместитель, я при посторонних фамильярничать не стану. Вы всегда были очень тактичны, Ольга Петровна. Ну, ладно. Ну, вы поговорите тут, а я пойду в магазин схожу. А то вдруг она обед закроется. Перерыв очень неудачный. Сейчас сюда двух, так же, как в продуктовых магазинах. Что с нами делает время? Ты помнишь, какая она была? Селезнёва, мне ничего не жаль. А вы платили? Я платил. Платили? Платил. Сапоги, Вера? Да вот еще не решила, Людмила Прокофьевна. Вам нравится? Очень вызывающие. Да. Я бы такие не взяла. А на вашем месте интересовалась бы сапогами не во время работы, а после нее. Значит, хорошие сапоги надо брать. Она не молодая, некрасивая, одинокая женщина. Она не женщина, она директор. Thank you.
Sit down, please. Это что, твоя машина? Садись, садись, мальчишка. Чего себе? Волга, да? В некотором роде. Садись, садись. Ой, это, ты знаешь, это малогабаритная квартира. А это что такое? Да, Филлипс. Стереофонический магнитофон. Вмонтированы, да? Два динамика, слева и справа. Займитесь, наконец, отчетом. Людмила Прокофьевна, не забудьте, вечером я вас жду. Да, буду. Твое вступление в должность. Давай и ты приходи. И пользуясь домашней обстановкой, постарайся наладить с Людмилой Прокофьевной контакт. Поухаживай за ней немножко. Потому что если я предложу твою кандидатуру еще раз, она на меня просто зарычит. Как же за ней ухаживать, если она рычит? Нет, это отличная мысль. Отнесись к ней как женщине. Нет, Юра, как женщине я не могу к ней отнестись. Как мужчине не могу. Нет, я могу как мужчине. Я же не предлагаю тебе ухаживать за ней всерьез, далеко идущими намерениями. Да, знаешь, слегка приударим. Нет, никакая должность на свете не заставит меня за ней ударить. Давай так договоримся, я ударять не буду, а лучше пригласи-ка ты Олю, а? А то меня ты пригласила, ее нет, она обидится. А зачем Олю? Как зачем? А впрочем, конечно. Значит, часам к 8 приходить. И жена ваша мне очень понравилась. Тут наши вкусы совпадают. Я надеюсь, они совпадут и в работе тоже. Убежден. А это что? За штука такая? Это мобиль.
Обель? Это очень модно в Европе. Знаете, оформляют интерьеры подобными. Вот. Смотри, пожалуйста. Такая иллюзия. Движение. Это еще американец Колдер подал идею мобиля. Знаете, наш 20 век. Такой ритм, суматоха. Приходишь с работы. Успокаивает нервы. Да. Забавно. Возвращайтесь к гостям, Юрий Григорьевич. Чем без вас скучно? Ну что вы, Людмила Прокофьевна, как же я оставлю вас одну? Ничего, я тут посижу, вот, полистаю журналы, я устаю от шума. Вообще люблю посидеть одна. Не забудьте обо мне. Ну я тихо посижу. Вот журналы. Спасибо. Отдыхайте. Спасибо. Я не буду ей мешать. Оля, ты дурак, а что? Юля, не могу. Пойди, угости ее коктейлем. Иди, хозяин. Держи. Правда, я не могу. Юра, с какой стати, правда? Слушай, я понимаю, она пугала, ее можно выставлять на огороде. Ну ты смотри не на нее, а в сторону. Юля, Оля, я кому сказал? Ну, пожалей меня. Толя, я боюсь, Толя, ее. Иди. Я тебя не надо. Иди, Толя, лови момент. Правда, Оля, я боюсь. Пошел. Шикарно живешь, Юрка. Попробуем тот салат. Это? А я его уже пробовала. Я такой салат делаю лучше, чем твоя жена. Туда надо добавлять тертое яблочко. Характер у тебя не изменился. А ты что? Ты разве помнишь, какой у меня был характер? Я помню все. Я тоже. Thank you.
нужды тут. Это что такое? Я кому сказал? Иди, Саша. Черт. Толя. Ну. Ну. Пошел. Ой, Господи, за что мне? Точно, Васильцев. Спасибо большое. Садитесь, спасибо. Пожалуйста. И сюда. У вас ко мне какое-нибудь дело? Нет. Да. Я слушаю. Выпейте коктейль. Я не пью, товарищ Новосельцев. Правильно. Я тоже не пью. Тогда зачем вы это принесли? Чтобы выпить. Но это моя ошибка. И не единственная. Хочу вам сказать, вы оказались удивительно прозорливы. Что вы такое? Просто вы вдаль смотрите. Я сейчас работаю над своим отчетом. И, знаете, он прямо на глазах становится. Рада за вас, товарищ Новосельцев. Березоки, подзиновики, нет, я к этому равнодушна.
Это, я вам искренне сочувствую. Это удивительно собирать грибы. Знаете, это... Возьмем, к примеру, опята. Они растут на пнях. Если придешь в лес и тебе повезет с пнем, то можно набрать целую гору пней. О, опята. Белые, вот осиновики. Это они под осинами, под березами, под ельями. А вот в засушливое лето, а они любят где влаги, где пить, они в низинке. Тут найдешь низинку и туда... Туда иди, забирайся. По грибам вы большой специалист, товарищ Новосельцев. По грибам, да. Меня зовут Анатолий Ефремович. Я это запомню. У вас ко мне все? Нет, все. Вы свободны, товарищ Новосельцев. Спасибо. О чем с ней разговаривать? Не о змеях же, правда? Я пытался за ней ухаживать. Помоги. Я не умею. Я последний раз ухаживал за своей женой. Это было лет 12 назад, и я, видимо, разучился. А Людмила Прокофьевна поняла, что за ней ухаживаешь? Думаю, что нет. Юра, ты в Швейцарии стриптиз видел? Ни разу. А по-честному? Зачем мне это нужно? Я бы обязательно пошла. Швейцарский, маслины греческие, прошу, прошу. Хочешь всю жизнь корпеть старшим статистиком? Не хочу. Ну, нельзя что-нибудь придумать другое вместо ухаживания. Я, когда ее вижу, у меня прям ноги подкашиваются. А ты не стой. Ты сядь. Нет, серьезно, я не знаю, о чем с ней разговаривать. О чем таком? Интеллектуальном. Она тетка умная. Интеллектуальном? Интеллектуальным это можно. Только вряд ли поймет. Ладно, сейчас пойду, подкреплюсь и начну метать бисер. Юрий Григорьевич, а вы почему не приглашаете меня танцевать? Я приглашаю вас, Ольга Петровна. После того, как я сама напросилась. Юр, а ты помнишь, как мы с тобой сбежали с лекции по финансовому праву и пошли в кафе мороженое? Ты еще все так шикарно заказала, а потом у тебя денег не хватило. Конечно, помню. Слушай, у меня тебе вопрос. Этот Бубликов, он что, из отдела общественного питания, да? Да, начальник отдела. А что за человек? Карьерист. Юр, а твоя жена не будет тебя ревновать? Кому? Ко мне. Конечно, будет. А ты помнишь, как мы с тобой ездили целоваться в Кунцево? А теперь на месте этого леса, город. Помню, конечно, помню. Слушай, этот Боровских из местной промышленности. Он что за человек? Мировой мужик. Ты знаешь, Юр, я сейчас так танцую с тобой.
И мне кажется, что этих 18 лет как не бывало. Ты в своем уме? Значит, как я пою, вам тоже не нравится, да? Нет, увы. Вам ничего не нравится. Вам трудно угодить. Да я все-таки попробую. Вы знаете, я вам спляшу. Современный танец вас вряд ли увлечет. А я, вы знаете, попробую вам что-нибудь из классики. Русская народная. Цыганочка, хорошо? А вы меня подпеваете, Людмила Прокофьевна. Товарищ Новосельцев. Хотя нет, мне вы подпевать вряд ли станете. А я сам себе подпою. И пока есть в бокалах шампань. Вот горою виженя полюбил цыганку я, она замуж вышла. Сиди, сию секунду, дайте мне. Давай, Толя, давай, красавец наш. Юрий Иванович, ну заберите ее отсюда. Она замуж вышла. Толя! Вам не нравится, как я читаю стихи, как я танцую, как я пою, потому что вы сухарь, вот вы кто, вы черствая. Вас нет... Подожди, Юра, ты вообще отойди, тебя тут не спрашивают. Вас нет ничего человеческого. Подожди, Юрий Григорьевич, пусть товарищ говорит. Вас нет сердца, потому что у вас одни цифры. Дайте товарищу высказаться. Оля, подожди, слезь с меня, я еще не все сказал. Пусти меня. Вы можете меня выгнать после всего этого, но я очень рад, что все это я высказал вам в лицо. Извините, отойди, я тебя прошу, встань там. Ты к ней прицепился, как бомбилист. Какая муха тебя укусила. Юрий Григорьевич. За столом следила за тобой, я тебе говорила, поешь. Благодарю вас за прекрасный вечер. Что, что, Людмила Прокофьевна. Очень рада была познакомиться. Благодарю вас. До свидания, Карлен Семенович. Всего хорошего. Всего вам доброго. Что с тобой будет завтра? Так. До свидания, товарищи. До свидания, до свидания. Товарищ Рыжова. До свидания. До свидания, Людмила Прокофьевна. До свидания, товарищ Новосельцев. Анатолий Ефремович. Повернись. Всего хорошего. Вас проводить, Людмила. Сейчас. Я думаю, не стоит затрудняться. Ко мне мой кто-то милый, со мною нет кого-то, а где найти кого-то, могу весь мир я обойти, чтобы найти кого-то, чтобы найти кого-то, могу весь мир я обойти. Что же, я тебя покалечу, я тебя ненавижу. Пусти, пусти, сейчас же. Ненавижу, ненавижу. Куда едем? Прямо.